Всем здравствуйте, дорогие зрители! Вы на канале Галя Snails, меня зовут Галя, и у меня очередная порция посылочек с сайта Алиэкспресс. Ну что, давайте смотреть, что же поприходило. Давайте начнем сначала с этой. Она достаточно увесистая, и мне очень интересно, что же там внутри. А то я реально уже после количества заказанных посылок уже и забыла, что же мне приходит. Так. Ух ты! А это как раз в тему. Мне как раз батарейки и нужны. Короче, это не просто батарейки, это аккумуляторы. Вот такие вот маленькие. 3А. 1,5 вольт. Alkaline. И также другие уже побольше. АА. И также здесь еще идет зарядочка для них. Все отлично запаковано. Вот такой вот формат. Кстати, USB-шка. И здесь, а что оно такое уже какое-то поцарапанное? Может, это защитная пленочка тут идет, не знаю. Видите? Смотрите, поцарапанное. Но, надеюсь, это на качество не влияет и на работу тоже. Не поняла. А что 1,2? А у меня тут 1,5. Еще посмотрим, или работает. Видите, отличается 1,2. Не знаю. Или надо здесь еще читать. 1,2, 1,5. Ну, все правильно, да. Вот здесь 1,2, 1,5. Все правильно. Ну, что хочу сказать. Такой себе. У меня, конечно, есть и покачественнее, но так как была большая скидка, и тем более мне нужны вот такие вот аккумуляторы, почему бы и нет. Отлично. Такой красивый, яркий пакетик. А что же внутри? Ой, конечно, капец, короче, это знаете что? Это пробные товары за 1 цент. Это мне пришел вот такой вот прелестный, красивый браслетик. Под серебро, кстати, было заявлено, что это нержавеющая сталь. И, конечно, оно похоже, что это нержавейка. Кстати, ух ты, камушки просвечивают, поэтому они еще вот так вот красиво переливаются. Смотрите, так поближе. Вот такая вот радость. Конусные камушки, поэтому еще присутствует красивый блеск. Итак, как он здесь открывается. О, кстати, хочу сказать, что он вот такой вот, видите, он согнут. Это очень радует. Кстати, повторюсь и еще раз буду повторяться. В этом, не в приложении, а в этой игре пробные товары за 1 цент. Там надо быть очень внимательной. Перед тем, как подавать заявочку, всегда надо смотреть, или идет доставочка. Потому что если с доставкой, то все, короче, или вы платите еще плюс доставку и 1 цент, если хотите, но как-то мне так невыгодно. У меня было уже там и колечко получилось там с доставкой, короче, то я типа уже стараюсь внимательней смотреть, чтобы было без доставочки. Ну что, мне браслетик нравится. Он достаточно такой большой, как вы видите, хоть на мою руку и отлично. Не переворачивается. Очень классно. Я уже не устану повторять, что я обожаю, когда браслет не круглый. Он тогда не переворачивается вообще. Он держит свою форму. Не то чтобы форму, а именно декоративная часть у нас как раз на виду. Отлично смотрится. Красиво. Под серебро. Мне кажется, на втором аккаунте я выиграла такой же браслет, только взяла под золото. Покажу в следующих видео, пока он мне еще не пришел. Как-то странно, на тот же адрес, но, конечно же, 2 разных аккаунта. Ну, посмотрим, когда придет, тогда покажу. Короче, застежечка, как вы видите, такая как бы, ну, нормальная, я не знаю. Здесь выемка, здесь въемка. И оно вот как-то так. Но держится хорошо. Это уже я с силой как бы так взяла. Ну, что хочу сказать. Мне нравится браслет. Отличный, классный, супер. Тем более за центик вообще супер. Так. Что здесь?
А, ну что, сертификат ГРА. Это уже понятно, что это все-таки что-то будет здесь с муссонитом. Очень довольна, мне очень сильно нравится, когда приходят сертификаты прям с номером, с карточкой. Короче, кстати, по этому QR-коду вы можете увидеть номер вашего, вот эти вот все данные там по QR-коду. Я не знаю, пластиковая карточка, также вот именно идентификационный номер. Он повторяется везде. И также говорят, что еще на самой грани сбоку, как сказать, вот здесь, вот на этой грани тоже есть, присутствует гравировочка этого номера. Как-то так. И давайте смотреть, что же пришло. Ну, конечно же, колечко. Классная коробочка. Смотрите, еще и с тряпочкой. Отлично. Коробочка красивенькая, розовенькая. А ну-ка. Красненькая, а не розовенькая. Розовенькая тряпочка. И вот такое вот прелестное, маленькое, прям очень красивое колечко. Взяла шестерочку. Раньше брала вот эту вот пятерочку с муссонитом, но сейчас взяла шестерочку. Потому что оно очень такое прям мини красивое очень. Вот такая вот прелесть. Инкрустация прям очень нежная. Это уже не первое колечко, что беру. Потому что огромная скидка, особенно для европейской версии AliExpress. Там вообще 75% скидочка на это колечко. Так почему бы и не взять? Даже кому-то на подарок. Ну, видите, мне на эту ручку, мне оно маленькое. Я хотела на этот пальчик. Тоже маленькое, я не знаю. Так, одену я сюда. Во. Смотрится нежно, прям очень красиво. И, как вы видите, камушек прям переливается, красота. А ну-ка. Ну, конечно, со вспышкой почти все камни блестят. Особенно, если нету хорошего зума. Но, тем не менее, красивенькое колечко. Мне очень сильно нравится. Тоненькое, элегантное, прям вообще. Красота. Ой. Ну и мое. Тоже мне очень сильно нравится. Еще ничего не почернело, еще все нормально, только поцарапалось. А так отлично. Салика, все салика, кроме обручалки. Так, давайте смотреть следующие посылочки. Опять-таки маленькая. А дальше побольше, а дальше побольше. Ой, клево! Смотрите, 4 штучки. Короче, был купон продавца, а также большая лимонетная скидочка. На единичку я не успела, потому что там продавались еще единично. Я не успела, так что пришлось взять четверочку, хоть тоже получилось прям по очень-очень маленькой цене. Короче, это такой мини-брелочек с бабочкой. Смотрите, какая прелесть. Бабочка просто нереально красивая. Кстати, бабочка акриловая, очень тоненькая. Не знаю, как настолько будет держаться это усико, чтобы не отлетело. И вот такой вот мини-брелок. Кстати, очень клевый. Смотрится просто великолепно. Вот кому-то на подарочек. Кстати, видела тоже в этих отзывах, там пишут, что заказали там на день рождения, короче, вот такие вот брелочки. Ну что, прикольно, классно. Вот сейчас вижу, мне кажется, что это колечко будет слишком хиленькое. Оно плюс вот чуточку уже приоткрыто. Да, оно не такое уже и сильное. Надо будет прям вдвое его как-то там закрутить. Вот так вот чуточку уже более надежней. Ну что, красивенько, очень классная, нежненькая бабочка. Не знаю, или будет стираться вот здесь вот краска, но на данный момент смотрится просто
волшебно. Мне очень нравится. И вот такие вот 4 бабочки. А что здесь? Flittering Bite. Я не знаю, что это такое, но спасибо. Спасибо. Короче, красота. Красота, красотища. Ну, реально, на подарочек вот так вот просто прикольно, да. Очень нежненько и со вкусом, как говорится, да. Так, давайте смотреть, что здесь. Большая посылочка. Ой, ой, а мне еще... Ух ты, а это уже сборная. Ну да. Короче, это, знаете, вот это вот, что это такое? Ну, автомобилисты, может, и знают. Хотя не знаю. Короче, я взяла вот такую вот штукенцию. Знаете, для чего? Это для нарезки автомобильных щеток. Вот такая вот радость. Это как-то там щеточку всовываешь и протягиваешь, и оно как-то должно там резать. Я не знаю, как это все тут работает. Или оно открывается, или нет. Что-то открывается. Или это я сейчас его ломаю? Не, я, кажется, его ломаю. Да. Ну, ломать мне не строй, да? И еще также идет в наборчике вот такая вот спонжик. Не знаю зачем, ну да ладно. Взяла за 1 евро там или с копейками, короче, что-то там такое, очень по дешевке. Мне кажется, что-то я уже тут сломала. Короче, посмотрим потом. Потому что на видео раз-раз. Так, здесь смотреть какая радость. Это выпрямитель, щетка, выпрямитель волос. Ну, конечно же, коробочка в плачевном состоянии. Ну, давайте смотреть, что внутри этой коробочки, мало ли. Так, вот наша щеточка. Быстрый стайлер. Было, кстати, еще заявлено, что это щеточка для бороды. Вот такая небольшая, золотая. И также здесь идут еще типа градусы. Нижняя температура, верхняя температура. Насколько греется, непонятно, так как я думала, что здесь градусы будут показаны. И это вот должно светиться. Кстати, это крутится. Что тоже хорошо, короче, что придает более движение вот этой щеточке. Ну что, посмотрим, включу, посмотрю, или работает, или нет. И как работает, может, в каких-то других уже видео уже вам покажу результат. Если как он будет, не знаю. Но как бы в отзывах писала, что все отлично. Ну, посмотрим. Может, тоже от волос зависит. Так что вот такая радость. Так, давайте смотреть, что же мне пришло вот здесь. Ух ты! Ого! Ничего себе, какой патронтаж, смотрите! Ну, короче, детская радость. Ого! Не, ну это клево. А потому что была большая алимонетная скидочка. Кстати, кто на европейской версии Алиэкспресс, тот знает про алимонеты. И, кстати, у меня есть группа в телеграм-канале, где я постоянно публикую всякие товары. Этот товар я тоже выставляла у себя в группе в телеграм. Также вот эти вот почти все товары, которые здесь в распаковке, я выставляла в группе в телеграм по отличных, огромных скидочках. Ну и также там алимонетки. И там же я выставляю, короче, как собирать эти алимонетки. Так что, кому интересно, заходите в телеграм-группу. Ссылочка, а также ссылочка будет внизу под видео, а QR-код вы видите у себя на экране. Ух ты! Ножницы фигурные. Клево! Это не берут полностью. Ну, так как там уже идет вот такая вот пленочка, а так-то оно работает хорошо.
Жалко, где проверить? У меня нету. А, вот, может, проверим мы здесь, если можно, да? Думаю, да. Есть. Отлично. Упс, задела. Ух ты. Ого, какие прикольные. Не, ну, знаете, вот здесь, в Испании, вот честно, очень много англичан, и они занимаются оформлением открыток. И мне кажется, вот такая вот радость для вообще очень интересная штука, вот именно для открыточек или для каких-то поделок, почему бы и нет. Очень интересно. Ой, а это я не могу открыть. Это не открывается. Вообще. Смотрите, здесь застал. О, во. Ага, оно заклепывается. Почему? Ну ладно, пробуем. Работает. Работает. Но оно здесь застревает. Видите, здесь железка заходит за железку. А вот так раз, и оно уже нормально. Почему заходит, непонятно. Ну, вот такой вот брак. Набор ножниц вообще отличный. Если кто-то занимается поделками, вообще, мне кажется, супер просто наборчик. Ну, конечно же, есть изъянчик, но для такого количества ножниц, а также означает, что типа, что вообще по отличной скидочке бомба. Просто супер. Ну что, подходим к нашей интересной посылочке. Давайте открывать, что же здесь. А здесь тоже выставляла у себя в группе в Телеграм. Короче, я думала, будет в коробочке. Ну, в коробочке не такой, а именно, чтобы вот перевозной в какой-то коробочке. Так, здесь у нас идет фильтр. Здесь у нас идет контейнер. Здесь у нас идут насадочки. Щеточка такая себе. Так, еще насадочка. Еще насадочка. Зарядник Type-C USB. Так, здесь все пусто. И это у нас все. Больше ничего не показывает. Ну, короче, супер-пупер пылесос. И не только пылесос, а воздуходув. Вот кнопочка. Шумный. Но работает, кажется, хорошо. Тяжелый, кстати, достаточно такой увесистый. А что это он поцарапанный здесь у меня весь? Ну, так, наверное, когда лежал вот такой вот коробочке, поэтому он и не справился полностью, и это все царапало. Я не знаю. Ну что? А как это работает? Короче, еще пойми. Или вообще не так? Не, так. Фильтр нужен. Это я без фильтра поставила. Ну, короче, что вам хочу сказать. Это я взяла себе для автомобиля, чтобы выдувать, именно сдувать воду. Вот вставила, теперь не могу никак вынуть. Главное, чтобы не треснуло, блин. Я думала, оно будет на магнитах, потому что есть такие, что идут на магнитах. О, это, наверное, вообще дует хорошо. Так что, ну, взяла, вот, думаю, попробую. Мало ли, может, на магнитах. А оно не на магнитах. Оно просто вкл-выкл. Ну что, даже если вот такой портативный пылесосик, тоже достаточно интересно дома иметь. И, как говорят, это такая универсальная вещь. Что дует, что выдувает, что сдувает, что всасывает. Ну, почему бы нет? Вот поэтому я и взяла вот таким вот набором. Там, кстати, идут вообще просто вот этот пылесос. Только с такими вот насадочками. Но думаю, раз я уже беру, так буду брать и со всеми уже вот такими вот
насадочками типа для пылесосика. Ну, почему бы и нет? Ну, интересная штука, конечно, сильная, достаточно. Не знаю, надолго ли хватит батареи. Хоть здесь, вот где тут заявлено, что на 2... А, это charging. Это зарядка 2-3 часа, а работает, если не очень сильно, не очень... Потому что здесь 3 скорости есть. Если не сильная скорость, так целый час, а если сильная скорость, так тогда 20 минут. Ну, что вам хочу сказать. Это надо пробовать, это надо смотреть, это надо тестить. Ну, сначала легенько протестим на своем автомобиле. Ну что, проверим нашу шайтан-машину в действии. Как раз свою машинку я помыла, свою красавицу. Конечно же, на всю машину, чтобы обдуть вообще, ну, этого турбо двигателя не хватит, это точно. Ну, что сделалось, то сделалось. Попробовать стоило. Еще чуть-чуть. Мне главное сверху, я туда не достаю. Если у вас европейская версия Алиэкспресс, то вам, конечно же, в мою группу в Телеграм-канал. Ну а на этом у меня все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока и до новых встреч. Если вам понравилось видео, не забывайте ставить лайки, писать комментарии, так как это помогает продвижению канала. Пока-пока. До новых встреч. Здоровья вам и вашим близким.